Здравствуйте, мои дорогие! Всем желаю отличного настроения и чувствуйте сердцем всегда. Ах, Астахова, стихи и эмоции. Холодный ветер волну уносит. Холодный ветер волну уносит, воспоминания мои храня. На море тоже бывает осень, и эта осень манит меня. Мне полюбилось, чем сердце старше, и чем бессмысленней зов страстей, смотреть, как быстро пустеют пляжи и забирают дома людей, как рыбаки собирают сети, как осыпается виноград, как море гладкое на рассвете такой же гладью спешит в закат. И твой звонок не нашел ответа, но дней тепло я в душе храню. Когда на море вернется лето, я обязательно позвоню. Обязательно позвоню. Мои дорогие, вот вы знаете, мне бы хотелось, чтобы, конечно же, все люди на планете любили поэзию, чувствовали сердцем, жили каждой секундочкой своей жизни, обращали на все тонкости жизненные, внимание на все, чувствовали каждый сезон, чувствовали каждую пору года. Конечно, мне этого хочется, и потому что, может быть, я так делаю, я так чувствую, но мне всегда хочется еще, чтобы люди понимали друг друга, любили друг друга, были счастливы с друг другом. И вы знаете, несмотря ни на какую пору года, несмотря ни на какую погоду, были счастливы. Потому что быть счастливым — это так важно, знать свое предназначение, быть полезным человеком, быть любимым человеком. Все к этому стремятся, не так ли? И все же, вы только послушайте, холодный ветер волну уносит, воспоминания мои храня. На море тоже бывает осень, и эта осень манит меня. В отношениях тоже бывает осень. Иногда мы этой осени тоже ждем. И эта осень приносит свои краски в отношения. Понимаете, о чем я говорю? Разноцветная осень, яркая осень. Я думаю о осени яркой, позитивной, разноцветной, такой теплой, такой желтой с красным, а не дождливой и холодной и одинокой. Любите и будьте любимы. Подписывайтесь на мой канал. Я вас очень сильно люблю. Счастливо!